Лигу смеха делает квартал. Мы выступаем в Лиге смеха, значит, мы тоже квартал. Итак, студия 95-й квартал представляет. В общем, песня. Ваня, давай, спина к спине. Где детей крестят в вине, вещи стирают в реке, мужиков запрягают в узде, а сами всегда на коне. А туристов нету отбоя, фотографируют фотообои, где носят друзей на спине. В селе. А единственный музыкальный инструмент, на котором мы умеем играть, это шарманка. Варя, давай, заводи. Эй, подожди. Смотри. Просто крутить. Надо просто... Понял? Все. Игорь, извини, пожалуйста. Нормально все? Нормально. Давай, заводи. Твои мышцы лица сокращаются, потому что мы боги стиля. Свитера для нас шила на заказ парикмахерша баба Лиля. Да мы не выглядим на миллион, мы не видели кабриолета. Если ты думаешь, что мы делаем ремонт, ты не знаешь команду эту. Это молдавский стиль, Eurovision version. This is Moldova style. Так что без лишних расчетов, каких-то подачек, шушукаться не надо. Мы начнем выступать, дальше уже вам решать. И если чё, мы в батл. Молдаванский челентано. Челентано. Молдаванский челентано. Казанова ловила, не было еще ни разу, чтоб я получил отказ. Сюзанна, Снежана, Светлана Анатольевна, Оксана, Марьяна и Оля, ты тоже скажешь да. Оля, что ж ты весь сезон молчала, малыш? Если б ты сказала раньше, я бы раньше мог назвать тебя малыш. Давай не будем тянуть время. Куда сегодня? К тебе или завтра к тебе? Слушай, ты не пугайся. Я не настоящий челентано, я женщин не бью. Я к тебе приготовил подарок специально для тебя. Бутылочка вина, Изабелла. Спасибо, Изабелла. Тебе спасибо, челентано. Вот видишь, Оля. Вот видишь, Оля, и это несмотря на то, что Изабелла подавлена. Слушай, Ваня, с чего ты взял, что она именно тебе сказала молдаванский челентано? Ты чё, ты тупой? Она же не сказала, этот жирный, бородатый, не похожий челентано. Она не сказала такое. Все правильно, потому что она сказала это мне, да, малыш? Дим, челентано — это самый сексуальный мужчина того времени. У тебя из того времени только свитер.
Ребята, давайте лучше, помогите мне. Давайте. Оля видит твои ноги, каждый раз безумно рад. Мне ночами часто снится, как ты давишь виноград. Сюзанна, Снежана, Светлана Анатольевна, Оксана, Марьяна, сидя в бочке, не смогут достать до дна. И все вместе! Вы, пожалуйста, простите молдаванских челентан за весь год, что были вместе. Благодарны очень вам. Спасибо! Потапу, Антону, Сергею Анатольевичу, вам Лена, вам Юра. О, Оля, я тебя люблю. И вас люблю. В общем, песня про любовь. Ваня, давай, объяви. Песня про любовь. Не убавить, не прибавить. Молодец. Пой давай лучше. Пою. Моя мать украинка, папа болгарин, два брата молдавана, а я почему-то похож на цыгана. Я не гадаю на руках и не гадаю на цементной гуще, бетономешалке, я не гадалка. Он не из таких людей. Но есть одна слабость, ворую лошадей. Она возила на спине, со мной поле пахала. Я говорил ей шутки, она так мило ржала. Дарил цветы, она их ела и любила. И вдруг я понял, что влюбился в кобылу. Свидания, подарки, такого не было. Сидел на шее у нее, она обедала. Чтоб улыбалась, дарил и сено, и морковь. И мне казалось, что у нас любовь. А что дальше-то было? В один вечер хотел ей подарить айфон. Иду в поле, а над ней другой конь. Нет! Мое сердце теперь разбито. Теперь другой трогает ее копыта. Снял со спины седло, выбил из-под ног подковы. Ну почему она? Лучше б ты любил корову. У каждого из вас была лошадь вас любившая. Но в телефоне она записана как бывшая. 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 Дарил айфон. Теперь над ней другой конь. Придет любовь, жизнь будет сладкой, когда найду свою лошадку. Стояновка, казнь на электрическом стуле. Послушай, ты или крути быстрее, или остановись, ну щекотно же. Я устал. Ты устал, потому что ты толстый палач. Я не толстый, у меня кость широкая. У тебя не кость широкая, у тебя пасть широкая. Ладно, ладно, отдохни. А ты давай это, еще одно последнее желание. Хочу кофе с молоком. Ты что, прикалываешься? Ты же знаешь, что у нас нет кофе. У вас ничего нет. Не казнь, а беспредел какой-то. Короче, что у вас еще есть из последних желаний? Так, из еды ничего. Из воды. Нет воды. Нет воды. Я придумал желание, давайте гитару. Принесите ему гитару. Сам сходи, что ты указываешь, иди. Вот. Было бы в Стояновке электричество, меня бы убило и все. Ты бы домой пошел. А так сиди и мучайся. О, гитара. Круто. У меня есть песня. Под небом голубым. Не пой эту песню. Стояновка живет. Я сказал, не пой. С прозрачными зарплатами. Заткнись. С козой возле ворот. У нас много хороших новостей. Недавно умер предпоследний гей.
А последний гей ни с кем не мутит. Злится на меня, педали крутит. Ну что, дети мои, я скоро уйду. Ой, надо слушайте. Скоро меня не станет на 2 дня. Так, где мой любимый штопор? Я тут, папа. Штопор, сынок. Где мой штопор? Что? Пар, ты что, глухой, что ли? Значит, я хочу вам оставить самое ценное, что у меня есть. Что это, отец? Завещание? Какое завещание? Это слова песни. Послание сыновьям. Садитесь, давай. Давай, давай, послушайте. Куриц покорми, в доме подмети, лук перебери, сено прокинь. Всю свою жизнь я косил траву, всю свою жизнь я точил косу, чтобы косить траву. Мопед в ремонте и наш трактор не починить. Плевать, зато не буду больше пьяным водить. Ух, слава богу. Буду просто ходить, и пешком можно пить. Когда меня не станет, сарай достройте сами. Из тех камней, ну или может вот с тех камней, их называют кирпичами. Цемент лежит за баней, его в обой залей. 3-1. Молодец, штопор. Когда момент настанет, цемент вдруг твердым станет. Запускай свиней и поросят детей свиней. В природе так бывает, свинья свинью рожает. Свиноворот свиней. Ой, папа! Так, а ну не папкай! Завтра копать огород пойдем. Если проснусь, то пойдем вдвоем. Ну вы намек поняли, короче, вряд ли. Вывести себя из села, поверь, не трудно будет. Вывести село из себя, труднее себя из села. Что? Потом помедленнее прослушайте, поймете, хорошо? Я научу вас, как наживлять, чтобы рыбу ловить. Плевать и лишь потом червячка насадить. Чтобы окунь клевал. Эй, все, да, папа, слушайте, все, все. Для кого я всю ночь рифмовал? Когда зарплаты не станет, торгуйте волосами своих детей и волосами их детей. Пока деньжат хватает, пусть волос отрастает, как у лошадей. Отец, давай про соседа. Давай. Семья в селе есть нашим, где называют Сашей своих детей, а те потом своих детей. Таков закон сансары, и каждый сын Сан Саныч. Круговорот саней, ой, Саня. Ну все.